На космодроме Байконур транспортный пилотируемый корабль «Союз МС-19» в составе космической головной части отправлен на общую сборку с ракетой-носителем. Сегодня, 29 сентября 2021 года, в монтажно-испытательном корпусе площадки номер 254 специалисты ракетно-космической корпорации «Энергия» имени СП. Королева входит в состав госкорпорации «Роскосмос» и профильных предприятий Роскосмоса выполнили комплекс технологических операций по транспортировке корабля в монтажно-испытательный корпус площадки номер 31, где провели подготовку головного блока к сборке ракеты космического назначения «Союз-2,1», сообщается на сайте Роскосмоса. Ставь лайк и подписывайся на наш канал.